Перед началом ролика хочу спросить, для чего мог использоваться этот кусок проволоки? Напишите в комментариях. А теперь давайте смотреть видео. Всем привет! Меня зовут Аня, и в этом видео я хочу рассказать о том, как сделать вот такой розжиг для костра из бумаги, или по-другому топливные брикеты. С чего вообще началась идея сделать розжиг для костра? Походником меня трудно назвать, а топливные брикеты я вообще делала впервые. У меня скопилась целая коробка бумаги. Вариант просто выкинуть мне не подходит, а вот идея разжечь костер, да еще и зимой, мне понравилась. Для начала бумагу нужно измельчить. Так волокна будут плотнее прилегать друг к другу, и брикет будет гореть дольше. Заливаю бумагу горячей водой, так процесс пойдет быстрее. Измельчить, конечно, можно и руками, но я немного автоматизирую процесс. Для того, чтобы у нас получились вот такие брикеты, нам необходимо придумать какую-то форму. В моем случае это кусочек пластиковой бутылки и вот такой вот пластиковый контейнер. Так получилось, что они друг к другу идеально подошли. Чем плотнее получатся брикеты, тем дольше они будут гореть. Как выяснилось позже, не любая бумага желает превращаться в пюре. Например, брикет из предвыборной газеты совсем плохо держит форму, да и выглядит, честно говоря, не очень. А вот таблетка из картона получилась очень твердой. Это из-за того, что там много клея. Он растворяется в воде и обратно склеивает фрагменты бумаги. Быстрее всего измельчается бумага для печати и тетрадные листы. Брикеты получаются плотными и хорошо держат форму. В последнем брикете я перемешала все ингредиенты. Это как раз лучший вариант. Сырые топливные брикеты я отправляю на батарею. Дня 3-4 про них можно забыть. А вот свойства сухой бумаги необходимо улучшить. Так как предстоит разжигать костер в зимнем лесу, и это, возможно, будут сырые поленья, необходимо пропитать верхнюю поверхность бумаги парафином. Этим и займемся. Парафин возьму из обычной свечки. Поджигаю, нагреваю, пропитываю. Ну все, погнали в лес. Уже не терпится попробовать. Снегу в этом году навалило много, и я переживала, что не получится найти место для костра. Нужно было найти сухое дерево небольшого диаметра, а на горизонте долгое время ничего не попадалось. Мое внимание привлекла упавшая елка. Ее сухие ветки хорошо ломаются. Место для костра я подобрала на стволе поперек лежащего дерева, так он не утонет в собственной луже. Немного очистив его от снега, я принялась собирать дрова. Один момент, только рабочую куртку одену. В том месте, где ствол отломился, образовались большие щепки. Они и будут основой костра.
Далее в расход пошли сухие ветки. Их мне хватило, чтобы собрать костер. Все готово. Пора поджигать заготовленный брикет. Даже в условиях небольшого ветра пламя на розжиге не потухло, и его можно легко переносить в костер. Отсюда хорошо видно, как горит поверхность розжига, пропитанная парафином. При желании розжиг можно достать, затушить и использовать повторно. Но так как мне этого не требуется, я закидываю обратно брикет в костер. Пламя быстро разошлось по веткам, и теперь тепло можно использовать по назначению. Например, высушить перчатки, которые вымокли, пока я собирала ветки. Устанавливаю рогатку так, чтобы от костра доходил только теплый воздух. Если поставить близко, то перчатки могут сгореть. Хорошо видно, как от перчаток отходит пар. Значит, расстояние выбрано верно. Я решаю выпить горячего чая и разогреть заготовленную еду. Жар от костра очень сильный, и пальцы обжигают быстрее, чем зажариваются сосиски. Около костра продукты приобретают особый вкус. Тушим костер и отправляемся домой. Задача выполнена, получен новый опыт.